Никого нету? Не, есть одна. Я сказала, что там две, но это водоросли. Ну что, словила? Значит, надо с той стороны все ловить. Пошли. Моя сестра ловит жаб. Где? Ой, осторожно, не упади. Ну ладно, давай. Может, тебя подержать, ты не упадешь? Ну давай. Давай. Ой. Покажи на камеру. Вот, это мы с сестрой ловим жаб. Она вон даже квакает. Скажи привет на камеру. Ну, какая-то больше зеленая. Мне кажется, настолько все сбаламутили, что мы ее сейчас не увидим. Ничего не видно, надо подождать, пока пройдет. Вдали отец ловит рыбу. Пацаны, вы где? Вань! Ты где? Я тут. А ты куда поднимаешься? Тихо, Ваня. Тупо. Снова тупо, да? Снова тупо упал, да? Не, ничего, нормально. Заново. Классное дерево, да? Лучше сломать. Ой, чё не грохнулся? Подашь уже, когда дадим? Снимаешь? Даша Конечно, уже? подам. Ванюш, обязательно.
Ура!